небо без солнца, как птица без крыльев, как стебель без корня и мир без любви, так люди без Бога, а Бог наш всесилен. Я часто молюсь, чтоб дал силу для борьбы. Ведь только в молитве источник терпения, ведь только в молитве общение с Отцом. В молитве и радость, и благословение, и сердце раскрыто пред милым Творцом. В молитве Творца с благодарностью славлю, в молитве я каюсь, в молитве прошу. В молитве надежды становится явью, в молитве честь, славу Творцу возношу. Когда в тишине Гефсиманского сада Сын Божий молился, чтоб я был спасен, Отец давал силу ему и отраду, чтоб грех всего мира был им побежден. Живя на земле, он учил всех: молитесь, молитесь, чтоб вера была и любовь. В молитве смиряйтесь, в молитве крепитесь пред Господом Богом, Всевышним Отцом. В молитве прошу я закон Твой священный всегда исполнять, как Ты сам исполнял. В молитве дар Духа, дар неизреченный прошу дать мне свыше, как Ты обещал. Так вот почему я молюсь непрестанно, в молитве все мысли мои и уста, чтоб встретить достойно день самый желанный, когда я во славе увижу Христа.